Что говорить? Ты что, облизываешь его, что ли? Друзья, всем привет! Добро пожаловать ко мне на канал. Меня зовут Виктория. Сегодня у нас такая тема интересная, провокационная. И я думаю, что она может родить много споров. На самом деле я ее свистнула у стилистов. Стилисты, те, которые, да, по одежде, они очень любят вот эту тему. Наверное, это какой-то хайповый заголовок. Они очень любят про вещи, которые даже не старят, а превращают именно в тетку. Вот такое любят они. Друзья, пока не забыла, подпишитесь на мой телеграм-канал. Я там рассказываю про жизнь в Испании, про котиков, ну и про парфюмерию, конечно. Там просто больше намного тем, чем здесь. Парфюмы, которые превращают в тетеньку. Как она у меня родилась? Сначала мне под видео писали про подборки моих просто любимейших ароматов, что это бабские ароматы. Потом я очень часто видела видео стилистов, одежда, которая превращает вас в тетеньку. И вот так прям все этого боятся, превратиться в тетеньку, все смотрят, что нельзя на себя надевать. И я подумала, что, наверное, в парфюмерии тоже такое есть, да, раз мне пишут про эти бабские ароматы. И что их объединяет, как я поняла, это, кстати, и в одежде так, и в парфюмерии. Они очень-очень женственные. Это вот те, которые, ну, скорее всего, мужчины не будут носить, они им не понравятся, они им не подойдут, да. Вот, скорее всего, их объединяет именно это. Это цветочки очень часто, это пудровые ароматы, косметические, именно вот таких уходовых средств, которыми отдушки обычно в женскую косметику добавляют. На самом деле, конечно, это все абсолютные условности, и мы с вами об этом знаем. Но вот есть у народа страх превратиться в тетеньку. Хотя, ну, я не согласна. Я не согласна. Для меня самое главное в человеке индивидуальность. И поэтому вот что нравится, то и нужно носить. Это должно выражать внутреннее ваше состояние, характер, вашу индивидуальность, чтобы притянулись такие же люди или те люди, которым вы нравитесь. Мне кажется, да, не надо под стандарты, под какие-то подходить, но если кому-то важно, то я вам сейчас расскажу про самые тётинские ароматы в моей коллекции. И если вам, ну, правда, это как-то ценно, то, ну, запоминайте, что превращает в тётеньку. И давайте начнем с нишевых ароматов, потому что оказалось, что их у меня вот в этой подборке немного. Даже не знаю, как это объяснить. Ну, начну с короля. С короля тётинских ароматов. Это черная орхидея от Тома Форда у меня в туалетной воде. Да, тут такая тетенька полегче. Она облегчена тем, что в верхних нотах есть цитрусы, есть бергамот, по-моему. И вообще аромат как будто бы, да, парфюмерная вода, разбавленная. Я думаю, что любителям классики черной орхидеи Тома Форда этот аромат покажется просто разбавленным. Но мне нравится, потому что у меня холодная кожа, на мне все ароматы звучат долго, в основном все громко, и поэтому для меня вот эта вот оптимальная стойкость и громкость мне нравится. Тут тоже есть орхидея, тут есть такие шоколадные пачули, и в этом аромате, ну слива есть, и в нем есть сливочность, но не в смысле сливы, ягоды, а в смысле какая-то вот молочность, такая даже какой-то пломбир я чувствую. В общем, обожаю этот тётинский аромат. Тёткинский, да, наверное, правильно. Так, давайте дальше. Давайте дальше. Ну по нише я же решила пройтись. Это Parfums de Marly Delina Exclusive. Ну, это прям тетенька в квадрате. Во-первых, это роза. А я так понимаю, розы считаются очень такими ароматом тетеньки. А тут еще и роза с пудрой, с густой пудрой. Аромат очень шлейфовый, очень стойкий. И в нем есть как будто бы какая-то, знаете, влажность в аромате. То есть как будто ты после душа нанес крем для тела или даже лучше масло такой болгарской розы, скорее всего.
Тут прям роза-розовна. И вот ты это масло нанес, потом, значит, еще у тебя пудра с отдушкой розы, и потом ты, значит, еще каким-то розовым, розовыми духами, розными. И второй — это классическая делина. Я могу ее носить исключительно в жару, потому что есть какая-то нота, которая в жару даже придает этому аромату стойкости и свежести, звонкости. Но в холод на мне она просто свербит. Я не понимаю, что это, мне кажется, какая-то молекула синтетическая. И мне кажется, это такой, я не знаю, персик. Я не знаю, что это. Тут, по-моему, личи, что ли, есть. Ну, короче, что-то такое сильно для меня свербящее зимой. Но летом это, ну, вот в жару она просто смягчается, она держит аромат. И здесь есть уже не роза, здесь скорее это пион. Мне больше кажется, что это пион. Потому что очень-очень свежий цветок, очень-очень такой зеленый даже тут есть, как будто бы еще зелень, но именно вот цветка, стебля, там какой-то, в общем, конструкции самого цветка. Из ниши вот так вот у меня получилось. А теперь королева. Королева люксовых ароматов. Это императрица от Дольче Габбана. Даже вот это вот название, да. Хотя для меня это аромат, наоборот, какой-то даже больше, ам, я не знаю, ну не детский, ну девичий, потому что это фруктики, ну очень зрелые фруктики. Тут вот даже не слышатся цветы. Тут есть арбуз, груша, но я чувствую здесь больше грушу. Очень-очень зрелые фрукты. И аромат потом, он уходит больше в косметичность, как будто это, ну, крем с такой отдушкой. То есть для меня он все-таки превращается больше не гурманский, да, который, можно сказать, вкусный, он наталкивает на мысли о еде. Нет, он больше наталкивает на мысли о том, что это что-то про косметику. Ну, еще, конечно, король ароматов для тетенек. Друзья мои, это все, конечно, в большей степени для меня какая-то, ну, даже, наверное, издевка, вот потому что, ну, что за страх у людей? Вот этот вот не превратиться в тетеньку. Ну, если вот, ну, ты тетенька, то ты тетенька. А что такого? Я не понимаю, что в этом такого. Это про возраст, наверное, что-то. Это люди боятся возраста. Не знаю. Я вот точно знаю, что у меня внутри есть такая внутренняя тетенька, ну, точнее, я внутри прям тетенька, потому что, мне кажется, моя внешность, она не соответствует моему мироощущению. Я себя чувствую прям тетенькой, такой очень-очень уже такой пожившей, опытной тетенькой. И мне кажется, люди, которые меня вот, ну, плохо знают, либо, например, на Ютубе, да, наталкиваются, кто меня не знает, на мой видео, ну, короче, меня как-то не так воспринимают, как я себя внутри чувствую. И вот эти люди позволяют обычно что-нибудь мне написать хамское, а я им отвечаю. Отвечаю, причем точно так же. Вот это вот моя тетенька внутренняя выходит с лопатой и давай, значит, всем лопатой раздавать, кто мне что-то сказал поперек. И люди очень удивляются. Такие, ну как ты можешь? Ну как ты можешь так нам отвечать? Как это? Ну мы же тебя видим, ты-то нас не видишь, мы же анонимно это делаем, поэтому мы такие смелые. А как ты так себе позволила себя вести, нам отвечать и хамить в ответ на наше хамство? Ну как же это вообще? А потому что вот эта вот тетенька моя внутренняя, да, которую, ну вот ее не видно внешне, не потому что я скрываю, ну не знаю почему. Не знаю почему. Мне кажется, да, когда я из себя смотрю вот в мир, мне кажется, что, ну, я такая вот очевидная есть. Но понимаю, что по реакции людей, что, наверное, нет, наверное, есть диссонанс. Ладно, в общем, не будем сейчас копаться в этом. В общем, это Коко. Коко, Шанель — это прям классика-классика. На мне аромат открывается в жару, потому что он, на мой взгляд, для горячей кожи.
вот этими красивыми цветами. Вот здесь помадная роза. В духах, у меня еще есть версия духов, там цветы. Там полевые цветы, там и розы, и желтые цветы, и они медовые, такие сладкие, пыльца там есть, вот и немного дерева, пачули. Вот они открываются на мне так в жару. В холод на мне это просто вот эти самые страшные сундуки какие-то, вот это вот ретро в плохом смысле, да, вот когда что-то как будто старое и запылившееся. На мне так этот аромат открывается именно в холод, а в жару красиво. Помадная роза, красивая, помадная, с пачули, с глубокий аромат, шлейфовый, стойкий. Но вот, к сожалению, да, только ограниченного времени я. И аромат, который у меня вообще появился в 19-18 лет, то есть тетенька моя внутренняя вырвалась наружу. Вообще в парфюмерии она себя в полный рост реализует. Это Coco Mademoiselle. У меня версия Intense, и тут больше фруктов. Тут такой мультифрукт есть. В классической версии она более звонкая, более яркая, на мой взгляд. И там цитрусы, как и здесь есть, но они там намного-намного ярче и звонче. И пачули. В жару, кстати, вот когда у меня опять же кожа нагревается, я даже чуть-чуть слышу в этих пачули какие-то нотки шоколада. В холод нет. В холод на мне аромат яркий, звонкий, пачули больше какие-то придают ему глубину, и в то же время вот как делают его таким искристым, вот искристым. Поэтому, кстати, вот поэтому мне, наверное, версия Intense больше нравится, потому что, ну, туалетная вода или даже парфюм на мне слишком ярко, слишком. Этот помягче. Так, Champs-Élysées у меня в туалетной воде от Guerlain. Это, знаете, как бы я его описала? Вот эти вот стилисты, которые всех пугают одеждой, которая превращает в тетеньку, они часто показывают платья в цветочек в мелкий, часто на темном фоне этот цветочек, еще с какими-нибудь, возможно, оборками или рюшами, но это очень-очень женственно. И вот мне кажется, вот этот аромат вот с таким платьем очень друг к другу подходит. И я, кстати, про платье считаю, что это вообще как классика, да, особенно летом, да, и зимой вот темные в цветочек. Тут просто зависит от стиля, да, человека, от его образа жизни и от того, с чем это платье сочетать. Оно просто, можно сказать, база в гардеробе, потому что в зависимости от того, с чем его надевать, будет, во-первых, куда, да, в нем пойти, если с косухой и с грубой обувью можно пойти хоть в кино, хоть на свидание, хоть на встречу с подругами. Если более классически, да, надеть, например, это платье с балетками и с каким-то свитером таким объемным, то можно и вообще сейчас вообще в какой-то стилиста превращаюсь. Но опять же, это мое мнение, да, опять же, я никому не навязываю. Если со свитером, то это уже можно и в офис пойти в такой одежде, ну, смотря насколько у вас там деловой стиль. Но в среднем, да, вот где я работала, можно. Это фрукты, это весенние цветы, это сирень, это мимоза. И это вот что-то такое неповторимое, что есть только в Герлен. Для меня в этом аромате, знаете, есть как будто даже какое-то масло вот этих вот цветов, мимозы или сирени. Как будто вот что-то в нем есть такое масляное. И мне вот это вот очень нравится. Меня, кстати, сначала это и отпугивало в аромате, а потом стало именно вот этой нотой меня к нему и тянуть, и рука к нему тянется из-за этого. Он очень позитивный, очень яркий, очень-очень женственный. И вот обычно все-таки ароматы перевешивают. Они либо больше фруктовый, либо больше цветочный. А здесь вот он как-то 50/50. И фрукты, и цветы. И еще как будто бы есть капелька шампанского. Но прям совсем капелька. Не сказать, что это такой алкогольный аромат. Нет, капелька. Так, Pure Poison от Dior. Про него мне муж сказал.
что что-то, говорит, чем-то теткинским набрызгалась. Но он так сказал, потому что он его узнал. Он его узнал, говорит, какой-то аромат из 90-х, по-моему, он сказал из 90-х, очень-очень, говорит, какой-то известный он был. Я, говорит, его слышал уже где-то. У меня муж далек от мира парфюмерии, поэтому да, если он уж его так запомнил, то он, наверное, правда куда-то вот в ту эпоху переносит. Но я его обожаю. Это сочетание белых цветов и ванили, и древесных нот с чистым мускусом, но такое, что вот вроде звучит пирамида, ну что мы такое не слышали, но вот это сочетание, оно просто необычное. Это как будто ядовитость от, по-моему, тут жасмин, ядовитый вот этот аспект жасмина какой-то взят, или туберозы здесь, ну, цветочная, смягчена ванилью, очень звучащий дорого, совсем не кондитерская ваниль, и деревом, которое придает вот строгости этому аромату. Я его люблю. Это любимый мой теткинский ароматик. Ароматик. Как вы относитесь к уменьшительно-ласкательным суффиксам? Напишите, употребляете, нет, бесит вас или нет. Я не знаю, мне кажется, я не часто их употребляю. Разрывается мне. Чтобы рассказать, Мисс Диор, Eau de Parfum, и статус этому аромату теткинский придал мой брат. Ульяшка купила себе такой же парфюм, и он ей сказал, по-моему, то ли теткинский, то ли бабушкинский, по-моему, теткинский он ей сказал. А для меня наоборот, он какой-то летящий, девичий, весенний, но я понимаю, что здесь роза, здесь такая карамельная, сладкая база, звучит он люксово. И тут еще в верхних нотах, тут есть персик, по-моему, то есть какая-то еще фруктовость в аромате. Мне очень нравится. И он, знаете, он очень стойкий и шлейфовый. Когда я его купила, мне казалось, что он вообще слетает. Нет, постоял. Где-то, по-моему, уже через полгода я поняла, насколько он стойкий и шлейфовый, что его вообще не смыть просто. Если на одежду попал, то все, до стирки будет пахнуть. Так. L'instant от Guerlain. Шикарная тетенька. Вот это аромат шикарной тетеньки. Такой мудрой, успешной, такой, знаете, вот сильной, да. Такой, которая всегда все порешает. Вот такая вот тетенька. Что здесь это придает этому аромату? Мне кажется, энергия, вот эта вот энергия кипучая, это яблоко, которое здесь заявлено, но оно не чувствуется здесь, как какое-нибудь яблоко из Донны Каран, легкомысленное, нет. Это такое взят аспект яблока, вот это вот его кислинка, да, это очень необычно, потому что обычно, ну, нормально цитрусы сверху, а тут яблоко. Тут цветы и древесности, конечно, ваниль. Ваниль фирменная, герленовская ваниль в базе. Вот его тоже ни с чем не спутаешь. И опять же, ноты звучат как обычный набор нот, но вот это сочетание, обожаю этот аромат. И он немножко запудривается. И вот он тоже больше в сторону косметичности уходит. Медовость есть в аромате. Здесь заявлен мед, здесь есть такая тягучесть в аромате. Здесь не чувствуется прям вот здесь не чувствуется ни одной ноты, прям вот точно вот это яблоко, мед. Нет, тут все настолько перемешано. Яблоко придает оттенок меду, мед яблоку, цветочность, древесность, и все они вот друг с другом вот так вот замиксованы. Нарцисса Родригес For Her, классическая версия. В туалетной воде, кстати. Белые цветы, флёр де оранж. Вот для меня это просто цветущий сад, флёр де оранжа. И тут есть горчинка. Не знаю, что придает этому аромату горчинки. Эта нота не заявлена. Вот я только сейчас поняла, как будто бы здесь есть такой зеленый миндаль, немножечко
даже недозрелый, такой терпкий. Вот только сейчас поняла. И фирменный мускус Нарцисса Родригеса, который для меня вообще не звучит как мускус, а больше придает аромату летучесть, такую структуру, что он окутывает таким коконом. Ты вот все время находишься в этом аромате, его чувствуешь, ну, особенно, конечно, при порыве ветра, и он очень стойкий, очень шлейфовый. Мне кто-то писал, что аромат слетает. Мне кажется, что это рецепторы перестают его забиваются, перестают его чувствовать, потому что он очень стойкий, шлейфовый, очень. Вот у меня такой вот с этим слинстант от Герлен происходит. Я почему-то перестаю чувствовать его на себе. Это ошибка моя была. Я помню, как-то им прям поливалась, всех вокруг душила. Си от Армани. Я обожаю этот аромат, потому что он в меру сладкий. Здесь есть роза, но для меня это какая-то роза красноягодная. Я чувствую здесь красные ягоды. Хотя, по-моему, они даже вот в классической версии, в парфюме, парфюмерной воде, они не заявлены, мне кажется. Но я чувствую тут красные ягоды, сахар, какое-то варенье, он сладкий, аромат пачули, очень радостный, очень позитивный, и в то же время тут есть какая-то нотка строгости, есть древесность, мне кажется, придает такой немножечко подсобирает аромат и все-таки не дает ему стать каким-то, ну, просто вот гурманикой, там, каким-то вареньем сладким. Нет, он подсобирает. Мой любимый кубик Нарцисса Родригес в туалетной воде, по-моему, руж он называется, да, это просто пудра, такая вот сухая пудра с свежестью. Тут ландыш есть в верхних нотах, то есть это свежая пудра. Для меня это аромат вот свежести на целый день. Вот, ну, именно вот этого ощущения, что ты нанесла на себя там пудру, крем, вышла из душа с утра, и вот целый день ты чувствуешь, что ты как будто только что с косметических каких-то процедур. Вот это вот сохраняется ощущение. Все, друзья, вот такие вот у меня получились. На самом деле, я должна признаться, что я себя просто ограничивала. У меня очень много таких ароматов. Я просто поклонник этого направления, да. Мне кажется, на фрагрантике должно быть вот этого где-то у них там фруктовый, цветочный, сладкий, амбровый, вот там должно быть там какое-то вот определение теткинские. Ну, вот люблю я такое, люблю. Душа, так сказать, у меня тянется в эту сторону. Все, друзья, спасибо, что были со мной. Пишите мне, как вы относитесь к таким ароматам. Вообще заморачиваетесь ли вы вот на эту тему? Как этот аромат меня позиционирует? Что обо мне подумают? Ну, если вы надеваете его, конечно, мы, когда парфманьяки изучаем парфюмерию, у нас нет никаких границ, да, но когда мы наносим на себя, мы все-таки думаем. Я в основном думаю о том, как бы не придушить людей, если я куда-то иду в закрытое помещение, понимаю, что не выйти будет никому, да, ну и не хотелось бы, чтобы кто-то демонстративно выходил прям, даже не демонстративно, ну, даже если человеку придется пересесть в транспорте от меня, ну, все равно как-то не хочется создавать такие неудобства. Поэтому я думаю, именно с точки зрения громкости, шлейфовости, но иногда есть очень необычные ароматы, очень спорные, которые тоже я не надену. Не надену, если есть какое-то вот закрытое помещение, либо очень близко, да, сидим там, не знаю, в университете, на учебе, на работе, где угодно. Ну, вы поняли. Все, друзья, спасибо, что были со мной. Не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, все время забываю там сказать. Виктория Day Life. Подписывайтесь. Я там рассказываю про парфюмерию, про жизнь в Испании, про котов. Они сейчас, кстати, спят. Все. Спасибо вам. Всех целую, обнимаю. Всем пока-пока.